Басня 6. Из басни Эзопа. Эта звукозапись сделана для сайта LibriVox. Все звукозаписи LibriVox являются общественным достоянием. Для более подробной информации или регистрации в качестве волонтера, пожалуйста, посетите LibriVox.org. Звукозапись сделана Ильей. Басня Эзопа. Перевод Льва Николаевича Толстого. Басня «Голова и хвост змеи». Змеиный хвост заспорил со змеиной головой о том, кому же ходить впереди. Голова сказала: «Ты не можешь ходить спереди, у тебя нет глаз и ушей». Хвост сказал: «А зато во мне сила, я тебя двигаю. Если захочу, да обернусь вокруг дерева, ты с места не стронешься». Голова сказала: «Разойдемся». И хвост оторвался от головы и пополз вперед. Но только что он отполз от головы, попал в трещину и провалился. Конец басни «Голова и хвост змеи».